Всем привет, ребята, меня зовут Вика и добро пожаловать на мой канал. Помните, на моем канале есть такое видео про переписку с психически отклоненным братом. Я у вас спросила в этом видео, хотите ли вы такую вторую часть, такие же переписки. Написали, что хотите, и поэтому в этом видео я снимаю для вас вторая часть переписки. Я еще, кстати, чтобы вы понимали, я еще не нашла, какую буду читать переписку в этом приложении. Но сейчас быстренько его найду и буду вместе с вами читать. И, кстати, хочу сказать сразу, что я ни в коем случае до этого видео за кадром не читала эту переписку. Но мы не будем долго медлить и поехали. Итак, на сегодня наша история называется «Стук». Сейчас вам прочитаю описание. Мужчина заезжает в апартаменты и каждую ночь слышит стук. Что же это? То есть, значит, он заезжает в какую-то квартиру и каждый день слышит стук. Ну, это все поняли, в принципе, зачем я объяснила. Сейчас начнем читать. Григорий пишет. Здравствуйте, я бы хотел снять апартаменты на 4 дня. Да, хорошо. Во сколько вы приезжаете? 23:35. Самолет прибывает. Ладно, мы можем забрать вас из аэропорта. Нет, спасибо. Мы ждем вас в наших апартаментах. Поздняя ночь. 3:00. 3 часа ночи. Простите, что беспокою в столь позднее время, но я не могу уснуть из-за какого-то стука, доносящего из вашей квартиры. Ничего, у меня бессонница, так что вы меня не потревожили. Так, я еще не особо поняла, кто такой Николай. Николай. То есть я поняла, Григорий хотел снять апартаменты, то есть на несколько там после аэропорта, он, видимо, куда-то уезжал, хотел снять квартиру. И написал какому-то Николаю. Николай как раз-таки, видимо, сдает на несколько часов квартиру. Я так понимаю. Стук. Я ничего не слышу. Определенный стук. С вашей стороны. Голосовое сообщение. Странно, но я ничего не слышу. Предыдущие гости не жаловались. Да, то есть он, теперь мы поняли, что Николай это, точнее, который сдает квартиры на того, чтобы просто пожить на несколько часов. Вы уверены, что он из нашей квартиры? Да, определенно. У вас есть соседи? Нет. Здесь только 2 квартиры на этаже. Стук прекратился. Ладно, думаю, стоит разобраться с этим позже. Утро, 11:05. Здравствуйте, я тут вспомнил, что мы сделали стену между вашей спальней и нашим офисом толще и улучшили звукоизоляцию со всей стороны. Можно поинтересоваться, зачем? Ну еще до того, как мы купили квартиру, в которой вы сейчас живете, там тоже была спальня, там жила молодая пара. Ясно. Я веду к тому, что ни я, ни вы не можем слышать, что происходит за стеной у меня или у вас. Давайте так. Если стук повторится еще раз, то мы будем разбираться. Хорошо. Поздняя ночь, 2:30. Здравствуйте, извините меня за беспокойство, но стук стал громче. Здравствуйте, я завтра все проверю. Простите за причиненные неудобства. Вы можете поспать у нас, здесь как раз есть одна свободная комната. Нет, спасибо, я принял валерьянку, думаю, у меня получится уснуть. Хорошо, спокойной ночи. Сейчас, мне вот, если честно, сейчас пока что очень-очень интересно становится, что же будет дальше, кто же окажется этим как раз-таки. Позднее утро, 10:04. Доброе утро. Доброе. Вы зайдете? Да, хотел проверить, что вы не спите. Сейчас можно? Вот, у меня нашлись пару свободных секунд. Извините на эту неожиданную отлучку. Ничего, это же срочные дела. Да, так что вы там-нибудь нашли? У меня есть некоторые подозрения, но они очень неточны. Какие? Но они очень глупые и сомнительные. Нет, забудьте. Ну, извините, когда уже сказал, хочется узнать. Теперь, вот у меня все время так получается. Ладно, но что с этим делать? Я пока что не знаю. Даже не предполагаю, как это исправить. Я пока что подумаю, но подозреваю, что сегодня мы с этим уже не разберемся. Я могу еще раз предложить вам поспать в нашей квартире. Не надо, думаю, я это переживу. Простите, пожалуйста, за неудобство. Я постараюсь их
устранить, как только смогу. Утро 9:37. Доброе утро. Стук повторился? 11:56. Да, прошу прощения, что не отвечал, не могу заснуть сегодня. Думал о нем. Все хорошо, это вы меня простите за это недоразумение. Ничего. Я кое-что заметил. Что же? Стук начинается в 2:22. 2 часа ночи. Каждую ночь. На время конца я не смог засечь. Сегодня он закончился в 3:17. Ладно, я учту это. Еще не усиливается с каждым разом. Но ощущение, что он не просто становится громче, а приближается. Вы уверены? Не совсем. Вы сказали, что у вас есть какая-то теория. Какая? Она очень глупая. Все равно скажите. Эх, лучше бы я этого не говорил. Ладно. Мне кажется, что там есть потайная комната. Кстати, мне вот в начале вот этой истории тоже почему-то так, будто там реально потайная комната, как будто между этими стенами есть какая-то маленькая дверца, и там должна быть комната. Сейчас вот мы как раз таки узнаем, что там однозначно есть какой-то промежуток между стенами. Но это не дает ответ на вопрос, что это за стук. А что если этот человек исключительный? Тогда как он туда пробирается? Это все очень странно. Вы говорили, что у вас были до меня жильцы? Кстати, вот пара. Вот эта пара. Неужели никто не жаловался? Возможно, вы наш второй клиент, но нет, никто не жаловался. Ладно, это моя последняя ночь здесь. Похоже, придется размывать стену, когда вы уедете. 2:30, то есть 2 часа ночи. О, Господи. Этот стук стал очень громким, как будто его источник стоит вплотную к стене. Вы можете делать что-нибудь? Я вам уже предлагал поспать у нас. А что-нибудь кроме этого можете сделать? Что угодно. У меня совершенно нет идей. Хотя промелькнула одна, дурацкая. Что угодно. Ладно, хорошо, я это сделаю. Черт возьми. Уходи отсюда. Скорее. Сейчас, вот это самое интересное. Какого хрена? Я вызываю копов. Что? Что произошло? Убегай. Я поднялся на чердак. А там лестница в эту чертову комнату. Дверь заперта. Выломай. Что? Что такого было в комнате? Эй, там были трупы предыдущих клиентов. Вот этой как раз таки пары. Избитые. Измятые. Не до этого. Вали оттуда. Слышишь? Ты слышишь? Стук. Прекратился. Что? Стук. Сердце. Все? История, по-моему, закончилась. Конец истории. Стук сердца. И улыбочка. Блин, что-то сейчас какая-то запутанная концовка, история непонятная. Кстати, еще, ребят, напишите, за первой или второй части этого видео вам больше всего переписка понравилась. Напишите, пожалуйста, в комментарии, мне будет очень интересно узнать. Наше видео подошло к концу, я вас очень сильно люблю и хочу сказать спасибо вам огромное, что если ты досмотрел это видео до конца, поставь, пожалуйста, лайк, мне будет очень приятно. И я с вами прощаюсь, всем до новых встреч и всем пока.